Сегодня в городе у моря плохая погода. От сильного ветра и грозы жители спрятались по домам. Из-за попадания молнии загорелась береговая защита от волн. После пожара остались только обгоревшие доски. Предстояло построить новую стену от шторма. Но приплывший с моря корабль сообщил, что надвигается сильная волна, и всем надо спрятаться дальше от берега. Трактор поехал предупредить всех жителей об опасности. Кораблик поплыл в бухту, чтобы спрятаться от шторма. А бульдозер решил повалить сгоревшие столбы, чтобы их смыло в море. Шторм закончился, вышло солнце, и корабли опять отправляются в море. А в городе у моря начинают строительство. Машинки решили делать бетонную стену, которая будет крепче деревянной. Сперва экскаватор выкопает яму, в которой будет находиться вся конструкция. Пока экскаватор копает, трактор поехал за бетонными блоками. Экскаватор выкопал яму вдоль всего берега. Теперь он выровняет дорогу для остальных машин.
уже везет их на стройку. Кран установит плиты вдоль всего берега. Это песчаный карьер, где добывают песок. Погрузчик грузит песок в самосвал, чтобы отвезти его на стройку. Защитная стена готова. Осталось выровнять пляж песком с песчаного карьера. Самосвал привозит песок, а бульдозер равняет его. Когда пляж был готов, машинки решили вытащить из моря джип, который разбился во время шторма. Джип спасен, осталось его отремонтировать. Ну а что касается защитной стены, она замечательно справляется со штормом. Также смотри мультфильмы, видео с детьми, уроки рисования.